Запустили нашу печечку. Как мы видим, горение у нас замечательное, стяги все в порядке, потому что соблюдены все нормы. Ну, все нормы, соответственно, должен знать сам монтажник, это необходимо в его профессии. Как мы с вами видим, нигде у нас не дымит, нигде ничто не сифонит. Это, опять же, все зависит от грамотной сборки. Так что, прежде чем монтировать, подумайте несколько раз. Если у вас какие-то есть сомнения, лучше всего обратитесь к человеку, который это умеет, знает. Ну а у меня все. Спасибо за внимание. Мы закончили.